скажу всем большое спасибо за доверие, к сожалению, которое они оправдали. Что касается с точки зрения результата выступления турнира ее сборной 18 на в Словении, в городе Блэдзе, то, конечно же, если мы говорим о результате, то он, он права. Мы его подпрыть, с точки зрения стратегии более глубже может быть, не все так плохо, как выглядит на турнирной таблице, на ну, статистике. Почему? Есть ряд причин. Да? Но это те факторы, которые, опять же, могут объяснить выступление, которое, которое было в апреле месяце. Я скажу следующее, что мы провели, в принципе, неплохой подготовительный этап в то, что мы планировали провели четыре подготовительных сбора. Это в ноябре месяце, где были сыграны контрольные игры, где был просмотрен ряд кандидатов. Это в декабре месяце, где мы выехали на, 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 турнир в Будапешт, где тоже был просмотрен ряд кандидатов. Это в феврале месяце, где мы собрались и провели просто учебно-тренировочный подготовительный этап. И в конце этого этапа мы сделали следующие маневры, где мы, скажем так, дали, или не то что дали шанс, а хотели, во-первых, посмотреть все, что мы имеем, какой мы имеем ресурс. Это у нас был возраст 99 -го года, вот, мы хотели все-таки посмотреть полностью все, все то, что у нас есть ну, в наших руках. На Украине, у нас в стране, где бы они ни находились. То есть мы дали клич, и мы провели тоже контрольную игру, где пригласили, было, было разослано у нас по клубам приглашение, где пригласили всех, всех, абсолютно всех хоккеистов 1999 -го года. К сожалению, пришли только 16 человек, вот, те желающие, которые действительно хотели попасть, показать что-то, попасть. Вот, за этим большое спасибо. Мы провели контрольную игру, где, в принципе, и из этого уже делали какой-то конечный результат. И провели хороший, я считаю, неплохой подготовительный тренировочный этап в городе Будуславе, двух-десятидневный. Ну, где уже было, скажем так, конкретный, 20 было 26 человек у нас, где из них отбиралось 22 человека. Было внутреннее такое состояние, что ну, мы обязаны были выступить, лучше, просто обязаны. В принципе, тот, скажем, та динамика и та, та динамика игровая, в которой, в которой мы находились, она предполагало к тому, что мы должны были все все-таки сыграть на многое но, к сожалению, есть ряд причин, ряд факторов, которые, которые нам это не позволят. В первую очередь, конечно же, это ведь вся вся Скажем так, вся ответственность за результат, она лежит на мне, я полностью это признаю, виноват, я допустил ряд точечных ошибок при комплектации уже. Ну, опять же, это не главный фактор нашего, скажем так, провального выступления. Это не главный фактор. Все-таки все равно, наверное, я отклоняюсь к тому, что основной главный фактор это, наверное, та ответственность. У ребят, знаете, когда ты видишь, ты знаешь детей, да, там, 6 лет, ты знаешь, какую они могут показывать игру, как, какое, как они могут э, играть, э, и когда ты видишь, что, то есть, складывается такое ощущение, что ничего не получается, что что-то мешает, что-то держит, что-то сковывает. Какая все-таки, скажем, проанализировав все то, что уже столько, уже прошло, три как бы, месяца, да, все-таки ослоняясь к тому, что все-таки это, наверное, фактор ответственности, который вот, именно не давал, закрепощал внутренне, не давал раскрыться, не давал проявить весь свой потенциал, показать тот хоккей и ту игру, на которую мы способны. Это как бы первое. Это моя ошибка при комплектации плюс, скажем, те лидеры, на которых были, были ну, как, ну, я надеялся, что все-таки ребята покажут то, что за хоккей, который они умеют и должны были показать, они не показали. К сожалению, к сожалению... Если мы говорим о комплектации, то у нас была комплектация в следующем, в следующем. так у нас был 11 человек 1999 -го года и 11 человек 2000. Ну, так лег выбор и так, так мы поехали. Ну, к сожалению, на ну, то, что я как рассчитывал на ребята возраста 99-го, что они все-таки поведут младше за собой, что они будут лидерами, что они покажут. Тем более ребята уже ездили два-три раза. Ну, должен быть и опыт, должна быть какая-то моральная, психологическая, то есть устойчивость. Но, к сожалению, верите, ребята. Я буду говорить так, как они есть. К сожалению, мы просто потеряли с ним. Мы просто потерялись, знаете, как если на сборах было все красиво, все хорошо, все бежали, все, то есть как бы ну, радовалась душа и сердце, то как только мы начали играть, там, к сожалению, все, все, все растворилось, все парализовалось, все куда-то пропало, знаете, как такое ощущение, что, то есть ну, люди разминка, на разминке у нас, на разминке мы неплохо смотрели, начиналась игра, то есть как бы мы у нас много не получалось. Хотя я не скажу, если смотреть по результатам, по игре, мы абсолютно никому не уступали, чтобы мы там провалили какие-то игры, чтобы мы проваливали, проигрывали, в чистую нет. Мы боролись, бились, нам постоянно чего-то чуть-чуть не хватало. Чуть-чуть, но чего-то вот нам не хватало, именно не хватало. Я еще раз склоняюсь к тому, что не хватало, конечно же, то есть как бы морально-психологической, то есть как бы раскрепощенности, свободы, легкости. То есть вот это вот, вот, то, что мы умеем, то, что мы должны были. В 2000 год не сыграл тот хоккей, который мы. 1999 год вот, абсолютно ну, не повел нас за собой. Поэтому здесь еще раз говорю, я ни, ни на кого не перекладываю. Очень, очень, очень плачевно, что, конечно же, то есть мы как бы в своем 90, ну, 18, да, возраст 99, то есть у нас практически не было, то есть не было выбора. То есть у нас было 45 кандидатов, которые вот вообще тех хоккеистов, которые у нас присутствуют, то есть у нас в стране 99 -го года. На сегодняшний день то же самое, там 60-70 человек 2000 ну, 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 как бы те реальные, которые могут конкурировать, есть, да, на карандаше их больше но реально, которые могут контролировать, которые могут. То есть, все возможно, то есть, как бы, что это такое дело, да, что ты заводишь, что дети будут развиваться, и, то есть, как бы, каждый может раскрыться в любой момент. Но, тем не менее, на сегодняшний день как бы, картина, конечно, очень ну, как бы, грустноватая. грустноватая, но, тем не менее, никто не опускает руки. Вот стараться будем готовиться насколько я понимаю на следующий этап это Одесса где мы уже с федерацией проговорили ряд подготовительных этапов где будем готовиться смотреть будем готовиться к следующему этапу